Добрый день, вашему вниманию обзор камина производителя НМК, это Новосибирск, Сибирь-8. Печь-камин с большим панорамным стеклом. Видим выход дымохода сверху, диаметр 115. Ценник. Это одно из его преимуществ. 25 740. То есть это ниже среднерыночной на 30%. Что у конкурентов. Сбоку плитка. Ручка приятная. Внутри имеется шамотный кирпич, что увеличивает срок эксплуатации. Вес камина 100 килограмм. Подача воздуха. Система чистое стекло. Все как и у всех. Но цена очень приятная. Конструктивные особенности позволяют этот печь-камин вывести в режим длительного горения. Внедрена и доработана система дождика вторичных газов, то есть экономичная. Глубина 380, ширина 535, высота 1030 миллиметров. Такой небольшой, не маленький. Дровница внизу, очень удобно. Можно дровишки сложить. Ограничитель для дров. Зольный ящик. Сейчас откроем. Дверца плотно прилегает, как и должно быть. Красавчик, одним словом. Дымоход 115 вообще всегда в наличии. Можно любой сложности скомплектовать. И одностенные трубы, утепленные. Советую обратить внимание на эту модель. Выглядит достойно и цена очень хорошая. Еще раз повторюсь, 25 740. Также это уже производитель есть и дороже, и мощнее. Сибирь-12, Сибирь-15 угловые. Вот они, две модели. Полукруглая новинка, у них десятка. И вот о чем я сейчас вам обзоры делаю. Это Сибирь-8. Производитель из Сибири. За качество можно не переживать. Приходите к нам в магазин Дом Автоном. Всего хорошего.